условиях, так же, как и мы. То есть наши товары, если будут экспортироваться в Америку или Европейский Союз, наши производители, будут иметь такой же режим благоприятствования, какой имеют сами американцы или европейцы. Такие, значит, льготы сегодня не имеет ни Казахстан, ни Узбекистан, ни Россия. То есть те страны, которые не являются членами ВТО, они не имеют их, потому что для них до сегодняшнего дня значит, действует вот эта поправка Джексона-Веника. То есть снятие поправки Джексона-Веника — это вот тот возможность, которая открывает рынки развитых стран для нашей продукции. Другое дело, надо делать эту продукцию и продавать там. Ну вот, Китай же, воспользуясь своим правом Всемирной торговой организации, заполонил весь рынок, весь мир. Разве китайский товар качественный? Но он все равно в этом рынке находится. И слава богу, наши тоже сегодня находят дороги. Я знаю производителей, которые продают и в Европе, и в Америке. В основном это швейная продукция, и они пробивают окно в Европу. Швейная продукция, да. Это начало. Я думаю, что потихоньку они адаптируются и пойдут. Это все зависит от того, какая будет активные наши бизнесмены. У нас есть звонок в студию. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Я хотел бы такой вопрос задать. Вот, допустим, покупаю я в Германии машину, там в брифе пишется 98 год. И там же обозначено, что Эрцулазинг, то есть это год запуска. Но когда пригоняем ее сюда, в Киргизию, на таможне получается проблема. Они требуют именно, чтобы был год выпуска Бауяр, то есть по-немецки. И вот здесь возникает проблема. Как нам быть в таком случае? Ну, я этой частности не знаю и не знаком с этой системой. Вам следует просто проехать в таможенный комитет, наверное, Кыргызстана, и там получить соответствующую консультацию. Самгул Касумович, вы с 2000 года до 2005 года были послом Кыргызстана в Украине. Вот, как вы в то время внешнеторговый оборот между странами каков был? И каков он сейчас? Ну, Кыргызстан, Украины, внешнеторговый оборот был очень небольшой. Это оценивался порядка 30 миллионов долларов. Мне кажется, сегодня не очень много отличается от того, что было. Во взаимной торговле, значит, я думаю, что это вопрос перспективы. А вот насчет 28 миллионов, которые они нам еще в советское время... Это совсем другой вопрос. Если помните, когда развалился Советский Союз, значит, мы заключили договор, каждая страна СНГ между собой заключили договор, поскольку, значит, денег не проходили, счета были закрыты, значит, был заключен договор о взаимной поставке товаров на клиринговых условиях с последующим взаиморасчетом твердой валюты, составлением баланса. Да? И вот, чтобы не останавливать торговлю, взаимную торговлю, мы пошли на такой шаг. И после того, когда ввели валюты... Одним словом, они нам задолжали, и они на эти деньги... Когда ввели валюты, мы произвели взаиморасчет, и Украина нам стала должна 27 миллионов долларов за поставленную нашими предприятиями продукцию. И они, был разговор, они вернут его в том случае, если мы поспособствуем их вступлению во Всемирную торговую организацию. Это абсолютно не так. Не так. Я вел эти переговоры с украинцами, и был вопрос так, значит, верните нам эти 27 миллионов, нашим производителям. Они говорят, да, мы вашим производителям вернем, но пусть они обратятся. Но, к сожалению, наших заводов нет уже. Значит, в то время не оказалось. Поэтому был предложен переоформить их в государственный долг между Кыргызстаном и Украиной. И мы вели эти переговоры года 3, и в конце концов их убедили. А в том, что Кыргызстан не будет подписывать протокол присоединения Украины в ВТО, ну, это был такой политический лозунг больше, нежели
экономически. То есть много статей было, что только Кыргызстан становится барьером во вступлении. Не, ну, значит, поскольку я был там послом, я одном из встреч руководством Украины поставил этот вопрос, сказал, ну, в конце концов, если вы не решите этот вопрос, мы будем рассматривать свою позицию по отношению к вступлению Украины в ВТО. Такое заявление я делал. И я потом понял, это заявление, она каким-то образом повлияла на принятие политического решения. Вы смотрите программу «Шаардактар». Сегодня мы говорим о Всемирной торговой организации. У нас в гостях сегодня общественный деятель Эсенгулу Муралиев. И у нас есть звонок в студию. Здравствуйте. Здравствуйте. Ваш Я вопрос? хотела задать вопрос по поводу, сколько стоит членство Кыргызстана в ВТО? И могли бы вы сказать свои прогнозы по поводу развития именно внутреннего рынка после вступления в ВТО? Спасибо. Спасибо. Ну, насчет прогнозов, да, я уже говорил о том, что за эти 10 лет объем торгового оборота в Кыргызстане вырос почти вдвое, больше, чем в 2 раза. Финансовый сектор, я уже озвучивал, значит, банковский сектор вырос более чем 50 раз. Значит, Кыргызстан стал страной транзитными возможностями, и его восприняли. И, значит, все страны, которые нас окружают, в том числе Китай, Россия и другие страны, значит, увеличилось объем поступления внешних инвестиций в кыргызскую экономику. Это факт, это, я думаю, что все видят. Но что касается будущего, я думаю, что либерализация, глобализация рынка, она будет происходить. И поскольку Кыргызстан двигается в этом направлении и принимает эти правила игры и приводит внутреннее законодательство в соответствии с этим правилам игры, дает надежду о том, что, значит, взаимная торговля Кыргызстана всем остальным миром, она будет увеличиваться. А как вы сейчас оцениваете экономику нашей страны? Ну, экономика нашей страны, как и всего мира, находится под влиянием мирового кризиса. То, что говорят, что там есть какие-то росты, это, наверное, связано с ценовыми параметрами роста экономики. Что касается физических объемов производства, насколько мне известно, они падают в основных секторах экономики. И, Последняя цифра 11,5% вроде, да? Ну, 11,5% я не знаю. Я не думаю, что такие проценты роста реальны. Это таких ростов процентов. Я просто приведу пример. У нас, допустим, производство цемента не стало больше, она меньше стала. Производство стекла не стало больше, стало меньше. Производство кирпича не стало больше, стало меньше. В физических объемах. Цены, может, стали другие. Если кирпич стоил 4 сом, сейчас стоит 10.